Я Омар, и сегодня мы будем играть «Построй корабль, чтобы найти сокровища». Да, так оно и называется. Сегодня мы будем смотреть всякие баги, секреты и так далее. Например, эта кукла, я ее нашел по одной секретке, которые, наверное, мы сегодня посмотрим. А также два бага, которые я знаю. Ага, хочу. Сначала, чтобы построить этот баг, если что происходит, надо взять одну такую доску или любой блок. Ставим, что я нажал, дверь, ее надо. Ой. Готово. Чик-чик. Кстати, чтобы изменить, надо нажимать на Т или на R. Пользуйтесь. Ну а теперь мы поставим сюда импочку. Она уже у меня поставлена. Не смотрите так на меня. Ставим ее вот так. Ну, как тут. Удаляем нижний блок. Ну, знаете, сейчас поставлю полную модель. Вот. Удаляем нижний блок и берем масляный. Масло. Кстати, мои ресурсы все куда-то пропали. Я не могу найти свои ресурсы прошлые. Ну, да. Приятного полета. Япи! Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Йоу, так. Первая секретка. Первая секретка тут. Все, так масло. И мы тут. Дверь уже открыта, странно. Тут надо по зельям нажать на книжки. Тут уже кто-то за меня все это дело сделал. Ну а мы забираем нашу куклу, которая уже у меня есть. Вам ее дадут. Но больше мне тут делать нечего, поэтому я умираю. Все. Получилось ничего. Сохраненные. Да. Тут еще есть баг. На другом уровне уже. Мы сейчас были на первом, а сейчас должны быть на игровом. Playroom, как говорится. Game Room. Virtual Zone. Ускорение! Уху! Что со мной? Вау. Кстати, тут тоже есть пасхалка. Но она очень долгая. Что творится с тобой? Эй, кто-то меня опережает. Невозможно. Надо поспешить. Слишком. Нет. Я умер. Ну вот. Кстати, я зря купил вот это вот. Я даже не понял, что. Кстати, есть еще краска и вот это вот. Думаю, надо сохранить машину. Я хочу себе шины. Почему все стоит так дорого? Ладно.
Та-дам! Пиу-пиу-пиу-пиу. Неудача. Ай, да ладно, еще на первую успею. Может, кому-нибудь в команду? Посмотрим. Может, зеленые? Давай сменить. Сменить. Не сработало. Не сработало. Не сработало. Не сработало. Последнее то, что есть, это вот не сработало. Никто меня не хочет принимать. Я обиделся. Второй же баг основан на этой постройке. Думаю, вы сами разберетесь, как я ее построю. Ой, этот стол надо удалить. Надо бы его немножко усовершенствовать. Поставить стульчик вот сюда. Нет, надо еще железку. Нет, это не железка. Вот железка. И стул. Один вот такой вот. Нет, этот стол мне дорог. Такой вот стол. И мне это. Еще надо сохранить это дело. Да. Сохранение было успешно. Татьяна. Надо даже кому-нибудь в команду прибавить. Я могу быть читер. Нет, куда? Его убило из-за его тупости. За что? Стоп. Нет, что-то еще нет. Нет, не могу отпустить клавиатуру. Ведь если мой мотор сломается, мне придется... О нет, музыкальная нота сейчас будет атаковать. О нет, о нет. О, меня пытаются убить. Я успешно Ай, больно в ноге. Или что это там? Стул, что ли? Мы едем. Кстати, что-то новое. Ай-яй-яй. Ой-ой-ой. Что-то новое. Или старый. Я уже не помню. Все стало красным. Это, наверное, было. Нет, уже. Я не знаю. Что за...
Ой. Еще что-то. И впервые в жизни увижу эти уровни. А нет, это я помню. Это было. Вот я попал. Начинаем. Сейчас просто будет пол. Надо бегать. О чем я и говорил. Конец всему в мире. Теперь самостоятельно придется ползти до туда. Даже не думаю опускаться. О чем я и говорю. Если оно опустится, мне конец. Что с... И все так хорошо начиналось. Думаю, на этом можно закончить. Всем удачи, всем пока!